Этой красотой заворожен я, и восхищенно Семикаракорск, жемчужина Дона, глаз не отведешь, играет яркими лучами солнце, насыщенно и утонченно, искрометный блеск городских окон, броска одиноких стен, переливаясь в одну гамму, ранний свет усыпанных утренней росой цветов, спокойно сдержан парк, его окрестность, еще пустых аллеечек дорог, что скоро свой досуг проводят горожане днем. Вдохновлен великолепием изящности природы, экспрессивно ясная души погода и много теплых слов, немало светлых строк осталось на листах, написанных пером поэта, что прославлял наш прекрасный Донской край. Мой город гордо помнит имена героев, хранит Господь советских воинов, что жизнь отдали ради мира и свободы, борясь с фашистской силой темной, победу одержав, пройдут года, их подвиг будем чтить всегда. Малая родина в сердце, когда ты далеко от дома, порою немного скучаешь по этим местам с детства знакомым, ветер качает камыш, и чайки громко кружат, а тихий Дон-батюшка идет, не торопясь, как ярый атаман. Себя узами брака связывают молодые, преподносит жизнь дела бытовые, так и живем от обыденных будней до радостных, душевных и торжественных семейных встреч в выходные. Громко гремят на спортивной арене наши земляки, выигрывая золотые кубки, круглые медали и призы, мотивируя добиваться успеха, спорт закаляет характер и веру, не боявшись споткнуться об камень преткновения. Вечером в городе настроение праздника, люди красиво нарядные, такие все разные, что примечательно, немало всего увлекательного приводит в восторг Донская достопримечательность. Много интересного происходит вокруг, благоустроенный город, комфорт и уют, священная земля, где когда-то казаки основали станицу, и в нашем гостеприимстве никто не усомнится. Уважаем традиции и обычаи, твердо стоим за свое и категорично. Мы самая сильная единая нация Россия. Строгость, щедрость и искренность – вот наша истина. Наш дом, наша крепость – Семикаракорск. Испокон веков и из года в год, и сколько б в жизни не прошли б мы сложных верст, не оставлять в беде тех, кто также и тебе помог. Наше будущее в наших детях – правильно воспитать и во всем их обеспечить, верно подсказать и старшим не противоречить, вырастить достойных людей, зародить в них человечность. Просветленный край, Донской и радужный, рассудительный и добропорядочный. Семикаракорск – отрадный уголок и приятнейший, талантами свою землю прославивший. Здесь ценится оригинальность и изобретательность, к работе подходить с душой и тщательно. Очень важна уникальность и грамотность, целенаправленность в каждом и безотлагательность. Ну что ж, пора завершать и подводить итог. Я люблю свой город, где свобода и простор переполняют чувства и возводишь взор. Южная долина, Семикаракорск. На Станичной площади продолжается концерт. Поблагодарим друг друга и до новых встреч. И громко, потрясающе, звездный фейерверк подчеркнет снова города приоритет.